В пыльной коробке, спрятанной глубоко в архивных стеллажах, куда редко заглядывали даже сотрудники музея, лежали старые фотографии, выцветшие открытки и конверты, заклеенные десятилетиями. Бумага хрустела от старости, и даже перчатки, которые надевали исследователи, не могли спасти ее от медленного разрушения. Среди пожелтевших снимков, где крестьяне позировали у свежескошенных полей, а школьники стояли рядами перед деревянными зданиями, Мария вдруг заметила одну фотографию, аккуратно вложенную в отдельный конверт с аккуратной пометкой «Неизвестные». Найдено на чердаке бывшей школы. Почерк был тонкий, аккуратный, будто написанный человеком, для которого каждый штрих – часть церемонии. Мария осторожно достала снимок. Он был чуть больше ладони, с выщербленным краем, как будто его кто-то неаккуратно оторвал от альбомного листа. Дата, проставленная на обороте, гласила 1938. Время, когда в Европе уже гремели шаги военной машины, а в СССР люди жили в тревожном ожидании перемен, боясь даже шепотом говорить о некоторых вещах. На фото была молодая женщина, вероятно, лет 25. Она стояла в простом, но опрятном платье, с застегнутым до горла воротником и длинными рукавами. На голове светлый платок, завязанный под подбородком. В ее руках ладонь маленького мальчика, на вид 5 или 6 лет. Ребенок был в короткой куртке и берете, слегка съехавшем на бок. Он прижимался к матери, будто искал у нее защиты. «Обычный довоенный портрет», пробормотала Мария, но пальцы у нее непроизвольно дрогнули. В женщине было что-то настораживающее. Не внешне, нет, черты лица у нее были мягкие, даже миловидные. Но глаза, эти глаза словно смотрели прямо на Марину сквозь время. Черные, глубокие, с каким-то немигающим выражением, от которого у нее пробежал по спине холодок. «Что нашла?» – подошел Антон, ее коллега, историк по образованию и по призванию. Высокий, с вечно растрепанными волосами и очками, сползающими на кончик носа. Он держал в руках стопку старых писем, но, заметив, как Мария замерла, отложил их в сторону. «Смотри», она протянула ему фотографию, что-то в ней не так. Антон прищурился, внимательно разглядывая снимок. Сначала он тоже не видел ничего необычного, кроме того, что фон казался странным. Женщина и ребенок стояли на какой-то узкой улочке, позади виднелись кирпичные стены, а в глубине – полутемный переулок. И вот в этом переулке, на самой границе света и тени, будто проступало нечто вытянутое. Неясная форма, которую невозможно было сразу распознать. Может, игра света, пожал он плечами, хотя в голосе его прозвучала нотка сомнения, но да, странно. И глаза у нее, правда, словно на нас смотрят. Мария вдруг поняла, что сжимает фото так сильно, что пальцы побелели. Она положила его на стол и глубоко вдохнула. «Давай отсканируем», — предложила она, — «посмотрим поближе». Антон кивнул. Они включили старый сканер, который стоял в углу архивного помещения. Машина заурчала, лампа медленно заскользила под стеклом, и на экране компьютера начали проступать линии изображения. Сначала все выглядело обычно, текстура бумаги, зернистость, выцветшие цвета. Но когда сканирование дошло до лиц, Мария почувствовала, как сердце пропустило удар. «Стоп», она придвинулась к экрану, «видишь?» В глазах мальчика отражение. Антон наклонился ближе. В зрачках ребенка действительно что-то было, крошечное, но удивительно четкая темная фигура. Они увеличили фрагмент. Сначала в 2 раза, потом еще, и еще, пока отдельные пиксели не начали расползаться по экрану. И с каждым приближением становилось ясно, это не просто случайная тень или блик. Это был силуэт. Силуэт человека, или того, что имело форму человека. Голова, плечи, но лицо было скрыто, словно маской или плотной тенью. Казалось, эта фигура стояла совсем рядом с ребенком, чуть сбоку от объектива, и смотрела прямо на него. «Может, это фотограф», — предположил Антон, но тут же осекся, хотя, подожди. Почему его нет в отражении глаз матери? Мария быстро открыла увеличенный фрагмент с лицом женщины. Ее зрачки были пусты, в них отражался только смутный свет улицы и темная стена за спиной. Ни малейшего намека на ту фигуру.
«Видишь», – прошептала Мария, она не видела его. А ребенок видел. Антон нахмурился. Он уже не пытался скрыть, что и его охватила тревога. «Попробуем осветлить фон», – предложил он. Мария запустила программу и постепенно вытянула тени переулка. Постепенно за их спинами стала проступать та же вытянутая тень, что Антон заметил раньше. Теперь она была отчетливее, длинные, непропорционально худые руки, будто сломанные в локтях, узкие плечи, вытянутое туловище и какой-то странный изгиб, словно тело было вывернуто в неестественном направлении. И все это, будто смотрело прямо на ребенка. В помещении вдруг стало холодно, хотя окна были плотно закрыты. Антон поежился. «У меня мурашки», — признался он, «но, может, это все-таки случайность». Пятна на пленке, дефекты печати. «Антон», — Мария посмотрела на него серьезно, «ты же знаешь, что это не похоже на дефект. Здесь слишком много совпадений. И этот взгляд, боже, он смотрит только на мальчика». Они переглянулись. На секунду между ними повисла тишина, нарушаемая только гудением сканера. Где-то в коридоре заскрипели доски, и Мария вздрогнула. «Знаешь, что меня еще смущает», — сказала она, пытаясь отвлечься от своих мыслей, дата 1938. «Ты же говорил, что в это время в нашем городе было много странных исчезновений детей». Антон нахмурился еще сильнее. Да, он действительно изучал старые газетные вырезки и отчеты, и там упоминались истории, которые никто не любил вспоминать. Дети пропадали бесследно, и почти никогда их не находили. Официально говорили про бегство, несчастные случаи, но были и слухи. Слухи о высоком человеке, который появляется в тени домов и уводит детей за собой. Антон никогда не придавал этим легендам большого значения. До сегодняшнего дня. «Думаешь», — начал он, но не договорил. Мария лишь кивнула.